Балет на земле Ранхо родился из туманов, из белых снегов и морозов, кружением северных ветров, фантазией снежных хлопьев. Явилась большая снежинка, балетная пачка из тюля, продрогших в руках балерин. Этой балериной и была первая якутская балерина, ставшая на пуанты, на балетные туфли Аксинья Васильевна Посельская. Эти строки навеяны рассказом старейшей актрисы сахадрамы Александры Дмитриевны Ивановой. Она тогда была тоже студенткой Якутской музыкально-драматической студии и видела из заледеневшего окна общежития, как по улице вышагивала Аксинья Посельская и высоко несла в руках по заснеженному морозному Якутску балетную пачку. Ведь тогда костюмы к первому национальному балету «Сирь-Синаге» «Полевой цветок» Жирковой-Летинской костюмы готовили сами, шили, украшали, сами исполнители, артисты балета, балетной якутской труппы. В 1977 году я сделала передачу на телевидении, посвященную 30-летию со дня премьеры первого национального балета «Сирь-Синаге» в 1947 году. В этой передаче участвовала Аксинья Васильевна Посельская и старейший концертмейстер, постоянный концертмейстер нашего балета Сергей Константинович Джанваладзе. И вот тогда я попросила Аксинью Васильевну написать текст своего выступления. И так мне достались 2 листочка из школьной тетради, написанной рукой самой Аксиньи Васильевны. Она вспоминала, что в 1944 году ее направили на учебу в Московское хореографическое училище как наиболее талантливую, наиболее способную студентку. Она до этого обучалась в Якутском музыкально-вокальном коллективе, так называлась первая якутская труппа. Училась она в Московском училище с 1944 по 1946 год, и ее обучали замечательные выдающиеся педагоги русской балетной школы. Николай Тарасов, Объедкова, классический танец. И, кстати, тогда студенты училища свободно посещали спектакли Большого театра. Она воочию могла познакомиться со всеми балетными спектаклями Большого театра, в которых выступали такие великие балерины, как Галина Уланова. Конечно, Москва, культурная жизнь столицы, очень многое дала нашей первой балерине Аксинье Посельской. Вот в этот же период, в 1944 году, Марк Николаевич Жирков организовал впервые творческую бригаду в Москву специально для создания якутской симфонической музыки, для создания первой оперы на Ранхо и первого национального балета «Сирь-Синаге». И вот во время этого процесса создания первых крупных жанров Аксинью Васильевну знали, что она будет участвовать в первом балете. Марк Николаевич Жирков часто приглашал к себе для прослушивания сочиненной музыки вместе с Летинским. И какие-то фрагменты она слушала и говорила, подходит ли это для танца или не подходит. Об этом тоже упоминает Аксинья Васильевна в этой же передаче на телевидении. И поэтому, конечно, она участвовала в процессе создания этого балета, в котором позже уже будет участвовать. Это, конечно, интересный момент такой. Очень жаль, что об этом подробно не оставлено никаких особых таких свидетельств. Но в 1946 году в Москве у Аксиньи Васильевны рождается ее дочь Наталья. И она возвращается в Якутск.
В это время получилось так, что у нее не было своей квартиры. И если бы ее в этот период не выручил ее партнер Иннокентий Дмитриевич Христофоров, он пригласил ее к себе в однокомнатную квартиру со всеми домочадцами, то Аксинья Васильевна Посельская бы не состоялась бы как первая якутская балерина, потому что она собиралась уехать в деревню. Но Иннокентий Христофоров, понимая, что как же республика останется без профессионального своего кадра, и как упустить такую возможность, имея свою уже обученную балерину, отправить ее в деревню. И вот благодаря его помощи, благодаря руки, протянутой ей в такой трудный момент, трудное время, Аксинья Васильевна осталась в Якутске и, конечно, продолжила свою службу в театре, работу в балетной труппе. Немного погодя, и началась работа над первым балетом «Сир-Сенеге». Сами красили костюмы с марганцовкой, зеленкой, подручными средствами, потому что это было очень трудное послевоенное время. Вот. И, как я уже сама говорила, сами расшивали, украшали костюмы как могли. Бусы для подвесок простыни, женских украшений национальных делали из хлебного мякиша. Об этом как-то говорил мне сам заместитель директора театра-студии Всеволод Иванович Студенцов, рассказывал об этом, что из своего пайка артисты урезали какую-то часть и лепили из мякишей шарики, то есть бусы, раскрашивали их в разных цветах. Но почти где-то за месяц до премьеры эти бусы, развешанные где-то в чулане на сушку, поели мыши. Получилось так, что и мыши тоже были голодны, и с удовольствием съели все заготовленные бусы. Пришлось опять заново лепить их. Но тут уже отправили в командировку, были отправлены люди в командировку в Москву. И вот, как рассказывал Всеволод Иванович Студенцов, что он возили его по всем складам Москвы, и он там закупал все, что можно было закупить. Ну, и привез из Москвы пару балетных туфель, которые достались, конечно, Аксинье Васильевне, первой исполнительнице главной партии в этом балете. Балет был поставлен русским балетмейстером Сергеем Владимировичем Владимировым Климовым. Он где-то с 30-х годов работал в Якутии в разных учреждениях, во дворце пионеров, в разных школах. Большую помощь оказывал прекрасный знаток, сам прекрасный, замечательный носитель якутского национального фольклора, традиций и обычаев Сергей Афанасьевич Зверев Крылова. Ассистентом балетмейстера был Иннокентий Дмитриевич Христофоров. Он был как бы связующим звеном между Зверевым и балетмейстером Владимиром Климовым. Интересно, что в этом балете участвовало очень большое количество артистов. Это отдельная тема для отдельного разговора. Но Аксинья Васильевна писала и рассказывала на этой передаче, что по либретто в начале первой сцены появления ее из цветка, рождения девушки из цветка, она должна была сидеть в этом огромном цветке, согнувшись, и ждать музыку свою, чтобы появиться. Лепестки открывались, и когда звучала ее музыка, она уже с затекшими ногами, сгорбленная, выпрямлялась, вставала из этого цветка, и зал взрывался аплодисментами. И, как она писала, говорила, что звучание музыки заставляло забывать ей все мучения этого долгого сидения и ожидания в цветке. Она танцевала, забыв обо всем на свете, и танцевала так, что зрители помнили ее танец, пока было живо то поколение ее зрителей Аксиньи Васильевны Посельской. Огромный успех был у этого балета. Конечно, успеху Аксиньи Васильевны способствовал ее замечательный партнер Иннокентий Христофоров. Классический дуэт «Адажио»
было заполнено довольно трудными поддержками. Была обводка на ноге в алтичуд. Это рассказывала Аксинья Васильевна, да и на фотографиях это видно. Была поддержка рыбка. Он садил свою партнершу на плечо. И, в общем, довольно сложные поддержки. Они выполняли все поддержки, поставленные балетмейстером. И адажио имела огромный успех у зрителей. Вообще, этот балет был на основе классического танца, но в нем преобладал национальный, традиционный якутский танец. Было очень много обрядов. На сцене были показаны и обычаи национальной культуры саха. Надо сказать, что благодаря вот самоотверженному труду первого поколения артистов балета, балет заставил влюбиться в себя весь якутский народ. И благодаря этой любви, благодаря таланту первых исполнителей, этот жанр остался на якутской земле и прижился. Ведь не у каждого народа имеется классический балет. А в Якутии он стал любимым жанром театрального искусства. И благодаря талантам первых исполнителей Аксиньи Косельской, Иннокентия Христофорова и всех участников первых постановок. Первое поколение артистов балета, они стали прародителями балетных династий. Аксинья Васильевна – первый представитель династии Посельских. Все прекрасно знают республики, заслуги и творческие подвиги ее дочери Натальи Семеновны Посельской. Танцует на сцене внук, правнуки, которые стали лауреатами международных конкурсов. И работает сейчас в театре с большим успехом, выступает во всех спектаклях. Аксинья Васильевна создавала прекрасное время начинаний, когда все было впервые. Но это время прекрасное, оно обошлось с нашей первой звездой якутского балета, с нашей первой балериной, очень несправедливо и жестоко. Пострадали в то время не только Аксинья Васильевна, но и все ее родственники. Страдала ее дочь Наталья в детстве. Но как-то переломив себя по природе, Аксинья Васильевна была очень жизнерадостным человеком. Все фотографии с улыбкой, на всех фотографиях она веселая, радостная. И вообще, по свидетельству современников, она была наделена природой вот таким ярким огнем индивидуальности, которая заражала и вдохновляла всех, кто был рядом с ней. Об этом писала и Мария Яковлевна Жирницкая, и об этом вспоминали многие артисты саха-драмы, потому что в то время работали и артисты балета, и оперные, и драматические в одном театре, в одних спектаклях. Пережив трагедию своей жизни, Аксинья Васильевна какой-то год прожила в родной деревне, но все-таки театр пригласил ее обратно, и она вернулась в балет. Мария Яковлевна Жирницкая в то время была главным балетмейстером труппы, и она об этом рассказывала, да и писала, что чтобы как-то показать, снова вернуть Аксинью на сцену, она поставила ей восточный танец. Это была вариация Ники из балета Баядерки, но с двумя партнерами. Успех и был огромный. Они очень волновались, как же примет зритель. Ее талант также ярко сиял, сверкал на сцене, как и раньше. Она задумывалась о педагогической деятельности. И в 1958 году, в 1959 она училась на педагогических курсах в Москве при хореографическом училище. Вернувшись, давала урок классического танца артистам балета в театре, в Якутском музыкально-драматическом театре имени Алиунского. Тогда так назывался наш театр. Я ее застала в это время в 1965 году, в сезоне 65-66. Большая группа выпускников Новосибирского училища влилась в балетную труппу театра. Кстати, Ксения Васильевна Посельская
В 40-е годы преподавала на хореографическом отделении детской музыкальной школы, организованной Марком Николаевичем Жирковым. И именно она тогда отобрала на балетное отделение маленькую девочку Дуню Степанову. И благодаря этому наша будущая первая профессиональная ленинградская ласточка, окончившая знаменитое училище имени Вагановой, Евдокия Степанова, попала в Ленинград. Я хочу сказать, что, конечно, обладая талантом балерины, танцовщицы, актрисы, она была замечательной актрисой, по свидетельству современников, по воспоминаниям. Она обладала, несомненно, и педагогическим талантом. Зная это и чувствуя, может, поэтому она так коротко работала педагогом-репетитором в театре недолго. Работала, кстати, она над постановкой балета «Чурум-Чупу» на музыку Батуева, постановке Киры Карпинской. И была замечательной свахой в этом балете. Очень игровая роль была там, партия танцевальная игровая. И, кстати, подготовила в этом для Чурум-Чупу вторую Миргуяну после Евдокии Степановой, которая была первой нашей Миргуяной, вторую Миргуяну Клавдию Ивановой. Клавдия Иванова тоже оставила воспоминания о работе своей над этой партией с Аксиньей Посельской, которая очень много дала ей для того, чтобы она успешно вышла на премьере в партии Миргуяны. Но все-таки, видимо, родная стихия якутского танца, в то время еще и не разработанная, не паханная целина, можно сказать, позвала Аксинью Васильевну в культурно-просветительное училище тогда было, и она организовала там впервые хореографическое отделение. Это было большим событием в образовании, в культурной жизни нашей республики. И благодаря тому, что она там разработала якутский танец на таком высоком уровне, что вся Якутия стала танцующей республикой, выпустила очень много талантливых кадров, первых наших народных балетмейстеров, организовавшись по всей республике, почти в каждом области, народные танцевальные ансамбли, которые известны далеко за пределами России, на зарубежных сценах в разных странах, имевшие большой успех и популяризировавшие искусство, культуру, традиции нашей далекой Северной Республики. Все это заслуга Аксиньи Васильевны Посельской, которая была замечательным, талантливым педагогом, кстати, и талантливым постановщиком. И в ее сочинении в театре шли танцы, музыкальные сказки «Долина стерхов» по Ивану Гоголеву на музыку Григоряна, танцы в опере «Аланхоне Гунботу» постановки 60-х годов, танцы в первой якутской оперете «Цветок севера» Севяки Гранта Рамовича Григоряна, ну и во многих других. Вот так что многогранная деятельность Аксиньи Васильевны Посельской – это огромный пласт в якутской профессиональной культуре, в якутском хореографическом искусстве. Тогда они не могли мечтать о своем училище, о том, чтобы шли на наши сцены такие балеты, как «Лебединое озеро», «Жизель», «Спартак» и многие другие, «Дон Кихот». Но все это видим мы сегодня в нашем театре, на нашей сцене. И все это благодаря им, первопроходцам балетного профессионального искусства нашей республики.